История, которая называется «Тени в старом доме». Подписывайся, тут пугающе прекрасно. Итак, начинаем. Алексей вернулся в родной городок после 15 лет отсутствия. Отец умер внезапно. Сердечный приступ, как сказали в полиции. Дом на окраине, тот самый викторианский особняк с башенкой и скрипучими полами, теперь принадлежал ему. Алексей не планировал оставаться надолго. Приехать, разобрать вещи, продать и уехать обратно в Москву. Но уже в первый вечер что-то пошло не так. Дом встретил его холодом и запахом плесени. Электричество работало, но свет казался тусклым, будто лампочки боялись гореть в полную силу. На чердаке он нашел коробку со старыми фотографиями и дневниками матери. Она умерла, когда ему было 10, и отец никогда не говорил о ней. Дневники были написаны мелким нервным почерком. Последние страницы датировались за неделю до ее смерти. Они приходят по ночам. Не люди, тени. Смотрят из углов. Я слышу, как они шепчут мое имя. Он сказал, что это семейное, что все в роду платят цену. Алексей усмехнулся. Мать всегда была странной, склонной к фантазиям. Он отложил дневник и пошел спать. Ночью он проснулся от ощущения, что в комнате кто-то есть. Воздух стал густым, как перед грозой. В углу у шкафа стояла тень. Высокая, неподвижная, но с отчетливым контуром человека. Она не отбрасывалась светом лампы. Когда Алексей включил верхний свет, тень исчезла. Он проверил двери – заперты. Окна закрыты. Утром он решил, что это галлюцинация от усталости. На второй день приехал местный риэлтор, пожилой мужчина по фамилии Ковалев. Он осмотрел дом и вдруг побледнел. «Вы не собираетесь здесь жить, правда?» – спросил он тихо. «Нет, только продам». «Хорошо, потому что ваш отец не просто умер. Его нашли в подвале, с лицом искаженным, как будто он увидел что-то страшное». Алексей нахмурился. В свидетельстве о смерти было написано «естественная смерть». «Что вы имеете в виду?» Ковалев отвел взгляд. «В этом доме люди не умирают своей смертью. Ваш дед, ваш прадед, все здесь. И все в подвале». Он ушел, отказавшись от сделки. Алексей решил сам спуститься в подвал. Там было сыро и темно. Старые полки, банки с вареньем, которое мать когда-то варила. В дальнем углу железная дверь, о которой он не помнил. Она была приоткрыта. За ней узкая лестница вниз, в помещение, которого, по его воспоминаниям, не существовало. Он спустился. Комната была маленькой, с каменными стенами. В центре старый стол, на нем толстая книга в кожаном переплете. На обложке символ, похожий на глаз внутри треугольника. Рядом лежали фотографии. На них его предки, все с одним и тем же выражением ужаса на лицах. И все с датами смерти, написанными красными чернилами. Алексей открыл книгу. Страницы были написаны на латыни и старославянском. Он понял только отдельные слова: «пактум», «умбра», «сангвис», «договор», «тень», «кровь». На последней странице запись почерком отца, сделанная за день до смерти. «Я не смог платить. Она заберет меня. Прости, сын. Не оставайся здесь после заката». В этот момент свет погас. Алексей замер. Он слышал дыхание. Не свое. Тяжелое, влажное, прямо за спиной. Он медленно обернулся. В углу стояла тень. Теперь она была ближе, и у нее были глаза. 2 бледных огонька, смотрящих прямо на него. Он бросился вверх по лестнице, захлопнул железную дверь, подпер ее стулом. Сердце колотилось так, что казалось, сейчас разорвется. Он схватил телефон, нет сети. Дождь хлестал по окнам, ветер выл в трубах. Всю ночь он не спал, слушал. Шаги по чердаку, скрежет по стенам, шепот за дверью спальни. Иногда голос матери, иногда отца. Иногда голос матери. Утром он собрал вещи и вышел из дома. Машина не завелась.
Аккумулятор был полностью разряжен, хотя вчера был заряжен. Он пошел пешком до ближайшего поселка, 5 километров по лесной дороге. На полпути он обернулся. Дом стоял на холме, и из окна башенки на него смотрела фигура. Высокая, темная, неподвижная. В поселке ему сказали, что дорога в город перекрыта, упавшее дерево после бури. Ближайший автобус только завтра. Он вернулся. Ночью тень вошла в комнату. Она не ходила, скользила. Остановилась у кровати, протянула руку, длинную, с пальцами, похожими на ветви. Алексей не кричал. Он понял, что крик не поможет. «Что тебе нужно?» – спросил он хрипло. Тень наклонилась. Голос был не голосом, вибрацией в костях. «То, что обещали твои предки. Жизнь за знание, силу за службу. Ты последний. Плати». Он вспомнил слова матери в дневнике. «Все в роду платят цену». На рассвете его нашли в подвале, у той самой железной двери. Лицо искажено ужасом, глаза широко открыты. В руке зажата фотография матери. Дом выставили на продажу. Новый риэлтор не упоминал о прошлом. Но иногда поздними вечерами в окне башенки можно увидеть тень. Она ждет следующего. Подпишись, если тебе понравилось, и оставь свой царский лайк.